Господу, братья и сестры, меня попросили засвидетельствовать и рассказать, как я была в Мексике. Но Господь положил на мое сердце не только о Мексике рассказать, но о моей жизни, как я тоже была хантерс, потому что, когда а, я прилетела назад, то я не все рассказала, не всем поделилась. Я хочу немножко и о хантерс рассказать, и как я также полетела в библейскую школу. Мой отец любит вспоминать такой псалом, он говорит, «Милости Господне, вспоминай и считай, всегда едино в сердце повторяй, вспомни о том, как щедро наделил, будем удивляться, что он в нашей, де... в нашей жизни соделал». То, я знаю, когда мы свидетельствуем, то свидетельство есть огромная сила, потому что дьяволу ему не нравится, когда мы свидетельствуем о милостях Божьих, о его чудесах. Ему это очень неприятно. Пару недель назад, когда я посетила моих друзей в другой церкви, то они попросили меня тоже за свидетельствовать о Хондерес. Я то не очень же сильно хотела так говорить, но они, но ну, они попросили, то я но ну, решилась, и меня Бог тогда обличил, Он сказал, что «Когда ты свидетельствуешь, это не тебе, а это все о Мне, и вся слава, она принадлежит Мне». То я сейчас хочу рассказать, что Бог делал. На обратном пути, когда ехала назад, домой я хотела попасть на наше вечернее служение, и по дороге меня Дух Святой начал побуждать, чтобы я молилась, и я начала духом молиться и так молюсь, молюсь духом, и потом а, я как бы остановилась, э, ну, остановилась молиться, и через пару минут а, мою машину начала просто кидать в правую и в левую сторону. И я почувствовала так, как сильный ветер, он просто, а, ну как бы хотел мою машину like in the curb», чтобы я ударилась. И на улице стояла нормальная погода, было солнце, никакого ветра не было, и я поняла, что это как бы дьявол, он хотел уничтожить мою жизнь. Мой um, steering wheel, мой uh, руль, он просто вышел out of control, он начал очень сильно like uh, spinning, и uh, мои руки просто uh, I couldn't, I couldn't hold, uh, take grip of the steering wheel. И это был, было э, пару секунд, э, ветер очень сильно дул на мою машину, я не могла удержаться за руль. Машин вообще не было э, возле меня, и когда это все ушло, э, мне Дуся сказала, что это э, это э, ты молилась о, об этом, чтобы я сохранил твою жизнь. Потому что, слава Богу, Бог сохранил мою жизнь. Когда, когда я летела Bible School, то это было в 2014 году, я, я поставила знамение перед Богом. Я сказала Бог, если это твоя воля, чтобы я полетела в Библию, то я хочу, чтобы ты дал мне как бы финансы. Хотя на тот час у меня было финансы, но я хотела увидеть, что это God's will for me to go. И uh, one day I was driving to work, ехала на работу, и у меня, меня ударяет машина с правой стороны, и моя машина полностью была разбита, потом приезжает tow truck, э, забирает мою машину, но когда я сидела в моей машине, у меня был полный мир в моем сердце, как бы прошло э, пришло в разумление, или не знаю, не в разумление это было, может в разумление, но я сижу в машине, и мне приходит такая мысль, что э, не переживай, э, твоя машина оплачется, все будет гор, э, э, купишь себе новую машину, и если еще останутся, ты э, этими деньгами полетишь в библейскую школу. И я сижу в машине, э, потом, я как раз на то время училась в школе, в колледже, и я звонила insurance company они они сказали у тебя есть два options или ты забираешь свою машину назад мы тебе ты сама фиксуешь или ä, покупаешь себе новую машину и ä, ну и все деньги ä, забираешь ä, себе и я взяла second option то я взяла деньги и мне ä, выиграли машину и да, еще меньше осталось, у меня было две с половиной тысячи, чтобы полететь в библейскую школу, что слава Богу, Бог uh, different ways он как бы работает в нашей жизни. И в библейской школе, да, правда, я um, нас много там учили, uh, очень много писали, четыре месяца это была библейская школа, но после этого, всех студентов их отправляли в -да -э, на миссии на разные, на разные э, э, миссионерские поездки в разные страны и мне попалась такая возможность чтобы полететь в Хандерас. и я, я купила в -э, билет в Хандерас, и как бы э, я купила билет на то место где я должна была находиться там где наш орфейнаж был Uh, и когда я купила билет, потом uh, на следующий день я посмотрела. Но ну, если точно у меня есть билет, я открываю, uh, выхожу на телефон и uh, билет. Uh, получается, что uh, не, в ту не в ту местность uh, я должна была лететь. Это uh, the capital of Honduras онлайн там поменялось типа и я не могла. Uh, поменять свой билет, то я должна была купить еще один билет. Я правда звонила, мой брат звонил, чтобы они поменяли э, мое место назначения назначение в другое место, но они не хотели. То э, пришлось покупать новый билет. И когда э, я, я же купила билет, э, прилетает э, э, мама моя, она меня привозит в аэропорт в Атланту, и... Э, я, я даю им мой паспорт, даю им мой тикет, uh, uh, all my uh, documents, и они говорят, мне: я, мы тебя не можем отпустить. А я говорю, почему нет? Они говорят, что well, у, у тебя uh, другое имя на билету. У меня получается такое, что на паспорт у меня имя по-молдавски написано, а... Uh, Green Card, у меня по-алински имя написано, они говорят, что мы не можем тебя отпустить, потому что это two different people, uh, мы ничего не сможем сделать, uh, но тебе даем общее. Ты можешь заплатить 2000 долларов, чтобы новый билет купить, и плюс еще 200 долларов, чтобы твое имя поменять, чтобы ты могла двумя именами, двумя спеллами лететь. И но у меня был полный мир внутри. Я, я ни за чего не переживала. Я говорила Боже, э, все в твоем контроле. Это ты допустил for a reason. Я за это не переживаю. Она мне говорит, ты ты сама позвони, бери свой телефон, и звони on э, airline, э, и звони, чтобы они э, тебе э, что-то сделали или э, ну чтобы ты не, не платила э, the fee». а новые билеты ты, обязан ты обязана покупать. Я молилась внутри, я говорю, говорю им, ну вы, пожалуйста, сами уже позвоните, потому что у меня как раз телефон уже был 4%, я, я не могла, но ну, я бы до них не дозвонилась, если я, бы им позвонила, то она сама взяла э, телефон в трубку и начала звонить, и, а я молилась внутри все время. И она ложит трубку, говорит, мы решили твою проблему. А перед этим она, она мне сказала, что если ты полетишь, то ты на не прилетишь. Я говорю, Боже, если твоя воля, чтобы я осталась, Андреас, я останусь. А если нет, то я знаю, каким-то образом ты меня. Uh, uh, you will make a way for me to come back to America. И я молюсь, и она, она ложит трубку и говорит мне, что мы твою проблему решили, ты не должна покупать билет, стоил 2000 долларов, 1000 или 2000 долларов, я уже не помню, и плюс штраф 200 долларов. И она мне сказала, мы все, все штрафы все забираем, ты ничего не должна платить, езжай, но ты знаешь, что там в аэропорту тебя, тебя не отпустят, у тебя будут многие, очень много проблем, и тебя, тебя не отпустят оттуда. Я говорю, ну, если не отпустят, не отпустят, а если да, то в этом будет Божья воля, так и так. И я полетела в Хантерс. Кто не знает, где Хантерс, это страна, то это, она, она находится в Central America by Guatemala. И в этой стране самое большое преступность в мире находится. Там очень много убийств, очень много это, этого всего. И на, наши лидеры, uh, которые были uh, дома, мы делали очень много, как бы, um, reach out. шли в villages, и дома-дома uh, мы uh, свидетельствовали, говорили о... Uh, uh, ну, приглашали людей в церковь и говорили им о Боге и наши лидеры они говорили нам будьте всегда готовы если мы не знаем кто когда умрет мы не знаем кто кого Бог хочет забрать сегодня или завтра но будьте готовы чтобы умереть чтобы умереть за Христа и мы так и шли и свидетельствовали, свидетельствовали людям о Божьих милостях и свидетельствовали, чтобы они приняли Иисуса Христа. И находясь в, Андерес, в этом орфанате, у нас у нас было довольно детей, и у нас было очень очень много нужд в орфанеж. У нас было такое время, что у нас вообще денег не было. Не было денег заплатить за билд, за, за, за детей в школу, не было денег вообще за еду, ничего у нас уже не было. Около 20 или 25 долларов было. И миссионеры, мы все взяли пост и молитву три дня. Мы решили поститься молиться, чтобы Бог вышел навстречу каким-то образом. И на третий день я тоже написала своим друзьям, говорю, помогите нам чем-нибудь, потому что уже нету денег, не, не, нечем же кормить детей. И мне один брат пишет, говорит, что не переживай, я, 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 я дам деньги. И он, он выслал деньги, я говорю, сколько, сколько ты ну, жертвишь, он говорит, ты не переживай. Не переживай, Бог, Бог о вас позаботился, только воздай славу слава Богу. Я проверяю, сколько Он деньги выслал. Он выслал 3000 долларов. За что, слава Богу. Бог очень длинными э, чудесами просто выходил на встречу через посты и молитвы. И был э, еще один такой случай. Э, все миссионеры и дети, они э, каждую субботу у нас... Э, Uh, делся как бы kids ministries every Saturday. И все uh, поехали туда, я меня поставили in charge of the kitchen, чтобы я uh, приготовила uh, кушать, чтобы uh, они приезжали 5.30, и все должно было быть готово. И я, я готовлю кушать, а, т, а тот день шел очень сильный дождь на улице, а когда идут сильные дожди, то Uh, у нас power uh, it goes off, uh, все выключается, нет электричества дома, и так мы сидим без электричества. Оно может быть пару часов, а может и длиться пару дней. И я, я приготовила все кушать, просто надо было в духовку засунуть и нагреть еду. И это случилось около двух или трех часов, и шел сильный дождь, и Внезапно все электричество все uh, it turned off like the whole power it just shut down и uh, не стало света в доме и я думаю и нашу дом, окей я не смогу позвонить uh, нашему лиру, чтобы uh, купил еду uh, в магазине потому что и телефоны ничего не не, работ, не работали и я начала молиться и я говорю во имя Иисуса Христа power come back on как только я сказала эти слова, все электричество просто um, started working, все прошло назад и появился свет в доме. За что слава Богу, Бог знает наши нужды и Он знает, как отвечать и как sooner or later He knows when to answer them. Uh, мы uh, еще делали uh, в нашем доме были uh, очень uh, много uh, possessed kids, одержимых uh, детей мы очень много за них молились. Братья, они решили сделать такую молитву в служение о крещении Духом Святым. Кто хотел получить духовное крещение, мы всех приглашали. Мы также делали евангелизации в школах, и Хасперал садили и другие разные места, мы приглашали их всегда в церковь. И пришло немало людей на это служение. И мы начали молиться за, э, за детей, э, чтобы они получили духовное крещение. Также там есть rehab center. И э, когда началась молитва, то э, Дух Святой сошел. Были люди, которые получили духовное крещение. Э, было и много из тех, которые попадали на землю, потому что они были одержимые, и нам пришлось э, за них была молиться. И была девчонка из нашего orphanage тоже, ее э, просто бросило на землю, и она, она обесновалась. И мы э, остановили молитву, но молитва шла э, около три часа, а потом э, молитва остановилась, остановила, закончили молитву, мы берем эту девчонку с собой э, э, назад в orphanage, и мы начинаем за нее э, молиться и поститься. Uh, у нее просто была... Uh, она, uh, она занималась witchcraft, это волшебство по-русски, uh, и она была, заключила контракт с дьяволом, со, со своей кровью, как бы дала обещание дьяволу там, не знаю что, но uh, за нее мы, мы начали молиться, поститься. Uh, целыми днями uh, моли, uh, молились, постились, брали мы A, hours, like a night every single night, we had a night chain prayer for her to get freedom for her to repent actually to open up And мы молились на протяжении days, дней на седьмой день Бог её освободил но когда она была ещё под они сделали Они взяли Слово Божье и положили ей на грудь. Да, она, она кричала, она э, бесновалась, но ее, правда, держали э, to the ground. И, и лежит Библия на, на, ее устах, она кричит и говорит, что это э, все, что в той книге написано, это неправда, этого ничего как бы не было, что вы верите, это все ложь. И а мы... Э, и, и, и мы просто видели, просто в глазах ее в глазах, был такой страх. Она просто боялась книги, она кричала со всей силой, что мы забрали Библию. Настолько страх у нее был к Библии. Мы просто видели, что дьявол, он он просто боится, когда мы берем в руки слово, слово Божье, у него уже страх. И мы забрали Библию и просто получили книжку. Ну посмотришь, какая будет ее реакция. И она просто, когда положили книжку, она начала смеяться, говорит: "О, это, это я люблю, спасибо, что вы э, поменяли, забрали э, Библию". А и когда мы, э, когда еще Библия у нее была э, на грудях, что она говорит, что, ну, это правда, демоны через нее говорят, говорили, что да, мы видели Иисуса Христа, когда его там распинали на кресе, на, кресе, на Голгове, но это ничего не было, этого, не, это ничего не случалось. Но мы говорим, о сам как бы, как бы сказал, что был там, а потом говорит, что не был. То, просто было видно в глазах, какой страх был у нее в той девушке, uh, just like for the Bible. То, uh, когда Бог ее освободил, она, uh, она стала на коленах, на колени свои, поняла руки вверх, слезы идут, и просто начала благодарить и славить Бога, что Бог ее освободил. за что, слава Богу, она получила освобождение. И я также хочу сказать, когда я была в Мексике, мы, это было после Bible School, weeks ago, пару недель назад, мы ехали с группой после библейской школы, и мы видели очень много Божьей работы, Божьей милости. Мы видели, как люди, они приходили, они каялись, они отдавали свою жизнь Богу. И мы пришли на одно служение, это была евангелизация, начал идти сильный дождь на улице. Ну, только начал, но мы видели, что тучи уже, вот-вот начал, уже должен был идти дождь. И поднялся очень сильный ветер. И поставили Виталика на первую проповедь, и он сказал, что собрали собрались очень много людей уже слышат но слово Божье. И, и идет дождь идет ветер и миссионеры мы как бы не знали что делать сделать служение или нет виталик выходит makes an introduction и говорит что дождя не будем мы запрещаем чтобы дождь и шел будет все спокойно there will be no rain и за что, слава Богу, не, не было никакого дождя, мы приехали до дома уже, а потом же начал идти дождь, за что, слава Богу, Бог слышит наши молитвы, когда мы молимся к Нему, когда мы взываем к Нему. И на этом я хочу уже закончить и просто сказать, ободрить всех, чтобы мы видели, замечали милость милости, Божьи чудеса в нашей жизни, чтобы мы всегда воздавали славу Богу за все, что Он делает. Аминь. I just